Итак, хочу вам показать, как убрать накипь в чайнике. Видите, вот накипь. Все, я делаю это очень просто. Набираю воды ровно столько, покуда накипь. И беру обыкновенный уксус, 70%. Лью я, конечно, на глаз в чайник. Затем закрываю чайник. Чайничек, конечно, старенький, но одно другому не мешает. И ставим кипятить. Наблюдаем за процессом. В процессе кипения начинает отходить накипь от стенок чайника. За этим процессом, конечно, нужно наблюдать реакцию, потому что он дает своеобразную. Но хочу заметить, дешево, но эффективно. Думаю, сами это увидите и будете пользоваться. Начинает кипеть, если видите, что там происходит, то это уксус начинает давать свои действия. Поднесу поближе. Видно, да, что пузырится, бурлит, хотя еще до кипения не дошло. Также вы здесь увидите, что может произойти, если не наблюдать и вовремя не снять чайник или не выключить. Видите, да, реакция сейчас может подняться. Я делаю ручку, чтобы быстро среагировать и снять чайник вовремя. Нет, повезло.
Такая реакция, в принципе, может быть тогда, когда переборщишь уксуса, что нужно успеть снять. Сейчас стоит вода там с уксусом, закипела. Вот. Мы ее убираем и оставляем на какое-то время, пока она горячая и чайник остывает, вернее вода в чайнике. Реакция идет и накипь отходит. Видно, да, вам, что там происходит? Это вот накипь. Я не буду здесь снимать процесс. Пока остывает чайник, я просто поставлю на паузу. И дальше мы с вами продолжим наблюдение, когда вода уже остынет. Ну вот мы уже видим, чайник еще только остывает, но накипь уже отстала. То есть почти от всех стенок. Если вот так вот поболтать в чайнике воду, то есть будет просто лучше видно. Вот. Ну а когда до конца остынет, накипь вся отойдет. Надеюсь, эта информация была для вас полезна. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.